Как вечер тих, блестит залива гладь. Багряные лучи стекают в воду. Торопится художник дописать застывшую на 5 минут природу. Зажгли огонь на дальнем маяке. Звезда горит, похожая на брошку. Как стрелка на разорванном чулке, свет по воде прокладывал дорожку. Прилив луну качает в челноке, от звездопада брызги летят слепо, а светлячок на тонком стебельке мигает между звездами нелепо. Светлеет ночь с восточной стороны, а птицы крик заставил оглянуться. Не крымские теперь приснятся сны, и вновь сюда захочется вернуться.